Дорогие и, отцы, и сегодня великая радость, перспектива и Кировоградскую землю, Кировоградскую партию, собственно, наш кафедральный собор. нам да? святыми святотворными иконами и мощами ушла сама Богородица, святой равнопостный князь Владимир, святой праведный Петр Калнышевский, святой мученик Виктор. Мы всегда чувствуем присутствие Божьей силы, и заступничества и Пресвятой Богородицы и святых угодников в нашей жизни. Но бывают моменты, когда они действительно сами приходят вот таким чудесным образом, такими великими святыми. Вспоминая жития многих святых, это благоверный князь Александр, это преподобная Сергия Радумского, это преподобная Серафима Саровского, и множество, множество угодников Божьих мы из их жития знаем, что к ним приходила Пресвятая Богородица в сопровождении сонных святых угодников Божьих. Сегодня, в эти дни Спасительного Поста, в эти тяжелейшие дни испытания и войны в Украине, к нам для того, чтобы поддержать, для того, чтобы благословить, для того, чтобы покрыть на своим фором, пришла Святая Богородица, как некогда она приходила к тем святым, в жизнь которых мы читаем в этих Она пришла помолиться за нас перед Христовым Сына Своего Небесного, чтобы благословил нас Господь, Ее Сын, Божественный мир и благополучие, чтобы избавил нас от всякого зла. Они пришли сегодня, чтобы поддержать наши скромные силы, чтобы утвердить нас в нашем уповании и надежде, чтобы наша вера была крепка и основана на осознании присутствия в нашей жизни Бога и Святой Богородицы и Великих Угодников Бога. Особым знаковым моментом является, что эти святыни прибыли в наш храм, в нашу репартию накануне субботы Акафиста. Завтра мы будем говорить о Пресвятой Богородице. Уже сегодня вечером мы будем служить о карте Пресвятой Богородицы. Будем ее прославлять. Почему церковь прославляет Пресвятую Богородицу буквально за неделю до тех трагических событий, когда мы будем на Страстной Седмице вспоминать распятие ее Сына и нашего Бога, и его смерть на кресте. Если мы будем тогда говорить, что это была трагедия для всего человечества, то это, к этой трагедии для Пресвятой Богородицы добавляется еще материнское горе, которое переживает смерть своего единственного сына. И вот перед этими трагическими днями мы как будто пытаемся поддержать Пресвятую Богородицу, разделить ее горе, побыть рядом с ней, когда еще все хорошо, когда она радуется своему сыну, и никто не думает, что его через несколько дней раскнут. Мы как будто становимся сопричастниками ее радости о ее Божественном Сыне, как будем и сопричастниками того горя, который будем переживать на стрессной сердце. Что может быть знакового и более того, что именно в этот день к нам пришла сама Богородица? нам пришел и святой разноботанный князь Владимир, так же святых своих нетленных мощей. Да. Князь, которого на Руси называли Красное Солнышко, он крестил всю Русь, он крестил наш народ, он крестил каждого человека, все люди шли в эту Днепровскую купель с великой радостью, обретая истину своей жизни. И с тех пор наш народ благоговейно и крепко служит Богу, а страна развела многими храмами, многими монастырями. И зря наш народ называет святым, потому что эту святость он взлетал в купели князя Владимира. И до сегодняшнего дня мы, каждый из нас, верующий в Христа, несет огонь этой святости своей души. Некогда основавший нашу страну, приходя сегодня к нам, он как будто нам говорит, что все будет хорошо. Все это пройдет, война закончится, наступит мир. Он молит об этом Царя Небесного, потому что мы продолжаем быть Его народом, а Он наш разум солнцем. И я верхнюю поваю на эти молитвы. Потому что только молитвами святых и предательством Богородицы мы можем избавиться от этого звания. нам да, пришел также за Запорожской сети, сечи Петр Халнышевский. Он 113 лет прожил. В конце своей жизни подвязался монахом. Всегда, всю свою жизнь думал о простых обычных людях, так и сам произошел из простых обычных людей всегда думал о будущем, о том, чтобы в народе были школы и больницы, чтобы было крепкое войско, чтобы были люди сыты, чтобы люди молились Богу, как это и надлежит думать православному правителю о своем народе, которому верил в заботу был сам Господь. Мне к этому больше, наверное, нечего добавить. Это великий знак для каждого из нас, для нашей епархии, для всей церкви. В эти дни Пресвятая Богородица нас не оставляет. В эти дни святые угодники, как и некогда при своей жизни, предстательствуют и ходатайствуют, и второго плава заканчивается. И если у нас такие ходатайцы и такая покровительница, значит будет мир, закончится война, воспрянем Украина, и будем жить радостно в мире и спокойствии, представляя Бога и строя свою будущую историю в Я призываю всіх вас повелить в этот днів святої благородниці, святому равнопотні по князю, Владимиру, святому праведну Каушуському, щоб они, когда покинув приділу нашу партію, всегда не забуває нас і в принципі за каждого из живущих на нашій святой землі. Я благодарю вас что пришли сегодня в этот день разделить эту радость и поколиться этим святыням. Пускай твоих молитвам Господь наполнит души нашей благодатью и святостью, радостью. И пусть наша вера и наша надежда и упование будут непоколеби. Дорогой Отец Вячеславов, дорогой Отец Алексий, я благодарю вас за то, что вы принесли к нам эти святыни. Передайте нашу благодарность владыкими Митрополиту и Его трудами организован этот ход. И многие люди по всей Украине будут иметь радостную возможность прикоснуться этим святыням, испытать все то, что мы сегодня испытываем. Пусть Господь не впредь укрепляет ваши силы в этом нелегком служении. Я знаю, что вы и в армии служите волонтером, врачом. Пусть Господь хранит вас от всякого зла. Пусть Господь хранит наши православных воинов. И там на той передовой передайте, что мы за них молимся, как, наверное, никто, понимая, что стоит каждый день той защиты. Мы живем в мире в относительном спокойствии только благодаря той крови, которая там проливается. Мы об этом помним, наши души наполнены благодатью и искренней молитвой, чтобы Господь их защитил, чтобы Господь их всех вернул живыми и здоровыми в своих семьях. Еще и паки и паки каждого из вас благодарю, что стали сопричастниками этой службы и этой церкви. Храните память об этом всегда в своем сердце. Паче память о том, что Пресвятая Богородица Газарова никогда не оставит нас в неугоднике для нас всегда будет. Пусть вас всех благословит Господь. Молитвами Пресвятой Богородицы, представительства Бравопостных князев Владимира, Пресвятого Праведного Петра Калмышевского с мучеником Божий аплодисмент на всех вас. Аминь.